Милые домохозяйки, что делать в случае, если произошла беда у вас со стиральной машиной? Машинка начинает на отжиме почему-то вибрировать, ездить по полу. Можно первое время, чтобы не усугубить, уменьшить количество вещей. Можно уменьшить количество оборотов, понаблюдать за ней, как это все будет происходить. Также один из выходов, если у вас в какой-то степени строители положили не так плитку, не по тому уровню, можно постелить коврик, такой перфорированный, как кладут в душевую кабинку. Тоже может спасти вас на какое-то время. То есть вот эти все способы вас на какое-то время спасут, чтобы уменьшить вибрацию при отжиме. Если все-таки вы услышите какой-то серьезный стук, или вы услышите уже удары при отжиме, то, конечно, в этом случае надо уже вызывать специалиста. Если что, обращайтесь.